Друзья, всем привет! Мы сейчас находимся на складе у одного заказчика, вы потом увидите на наклейках, кто это. У нас два холодильника вот таких вот, две боковины будет, вот эта сторона и обратная. Спереди он маленький наклеек, и сверху тут еще мы уже сняли панель. Это мы уже второй понедельник тут находимся, потому что тут целая эпопея была. Они сделали печать с порезкой. То, что не надо было делать. Куча пленки, которую они перепортили. Я вообще был в шоке, конечно. Мы приехали, отмыли холодильники. Вот видите, тут целая экипа печати, и это все мусор. Они порезку сделали зачем-то непонятно. Ее не надо было делать. Короче, мы 3 дня убили до этого, и сейчас опять еще день. Короче, бывают вот такие вот, даже не знаю, как это назвать, кто у них там коммуникацию ведет. Но это была жесть, конечно. Так что сейчас мы делаем поклеечку 2 холодильников. Ну и смотрим, что у нас в результате получится. Ну что, друзья, закончили мы поклеечку делать. Тут оказалось еще в запасе по одной наклейке. 2 бока, вверх, низ один мы испортили, ну, он был в запасе. Вот, собрали тоже, вот эти бочины были сняты, вверх вот этот был снят. То есть вот так вот у нас такой получился холодильничек. У них новая сейчас слоган, аппетитно. В общем, красиво получилось. Холодильничек такой оформленный. Все как положено, как обычно. Все красиво. Вот второй. Вот. Так что, как обычно, красота. Сейчас ждем представителя от заказчика, примет работу и все, едем дальше. Друзья, всем привет. 10 часов вечера, мы в Лавине Молл, DP Парфюм. Опять у нас сервисное обслуживание. Что у нас тут произошло? Тут у нас отвалилась где-то штучка, вот, петля от двери. Клей со временем, непонятно почему, ультрафиолетовый, он уже не держит. У нас вот такая поломка, потом вот это все стекло. Вон оно. То ли не приклеено, то ли что. То же самое вот тут вот. Вот вы видите, как оно. С этой стороны. То же самое, видите. Да. Так что вот развалины все угловые. Так что сейчас мы их починим. Друзья, очень интересный момент, что некоторые витрины вот тут по углу склеены. Но я смотрю, они вот сейчас отстали. И такое ощущение, что клея там вообще не было. Я не знаю, сколько лет вот этому островку, сколько Лавине, сколько этому островку. Лавина, я не знаю, сколько там, 5, 6 вот. Вот еще одна такая же витрина. Такое ощущение, что клея как будто бы и не было. Ну тут есть, я ощущал остатки, а там вообще непонятно. То есть как бы вот тут видно, что оно поклеено, но очень странно. Он как будто бы испарился. Какие свойства этого ультрафиолетового клея, то что ребята тут клеили, но очень интересно, что куда-то он подевался, тут клей. Такой момент. Друзья, закончили мои ремонтные работы на сегодня. Каждая угловая секция у нас, угловая, эркерная секция держится как влитая. Нету никаких шатов. Все склеено, все красиво. Вот последняя доклеивается как раз нашим ультрафиолетовым клеем. И все. Ну, оно уже тоже держится хорошо.
Уже тоже можно ее пошатать. Короче, все, собрали в кучу мы этот островок. Так что теперь будет все красиво. Чего и вам желаю, чтобы в вашей жизни все было красиво. Всем пока.